Эксперт заместитель секретаря СНБО Степан Гавриш Степан, вот э, учитывая то, что вы были э, работали в СНБО, заместитель секретаря, э, мне кажется, что дети это стратегическая история в государстве. И как вы оцениваете, так сказать, э, понимает ли государство, делает ли оно что-то для того, чтобы эта стратегия двигалась вперед? Если говорить о нашем государстве, да. то дети явно не на первых позициях стратегии да. украинского правительства. Были, есть и остаются, к сожалению, большому. Но хочу помочь тем, кто просит денег под детей. Европа, Запад весь очень богатый, но детей очень мало рождается. И чем богаче сообщество, тем меньше рождается детей. Тем больше проблем возникает вообще с воспроизводством нации, народа в целом. Большинство детей рождаются в Индии, в Азии, в Африке, в Китае. А почему? Вот, пример, который привели, он я бы сказал так одиозный для нашего мировоззрения и даже с моим, с нашими знаниями общими весьма обширными. Вы трудно имеете пояснить, этого индийца? Да, трудно, Нет, пояснить, ну это просто... трудно пояснить эту экзотику. Хотя понятно все. Женщина абсолютно бесправная, безграмотная. Единственный способ выжить, это выйти замуж за успешного человека. Он руководитель секты. Скорее всего, собирает пожертвования. Все на него работают. Понятно, что он такой небольшой, ну скажем, царек, который пользуется да. этими благами. И его, его репродуктивность, это его удовольствие в жизни. Но вопрос еще один очень важный. Это вопрос конфликта э, народонаселения, о чем писал Мальту в свое время, да, и самого способа нашей жизни. 7 миллиардов людей на планете, и численность быстро растет, к 50 году будет э, почти 9, ресурсов не так много, и сегодня этой темой занято не только украинское правительство, но и занято ООН, мировые правительства. С одной стороны, Максимально стимулируется рождение детей в Германии, всюду брачные конторы да. поощряют э, союзы немцев из, э, там, из Малайзии, откуда угодно, да, молодыми женщинами, чтобы как-то способствовать э, росту населения. И самое главное, избежать вот, э, запроса на миграцию. А ведь основная масса работающих людей сегодня в Европе это мигранты. Да. Даже последняя волна вот, э, мигра... миграции она показала, что Европа идет не только потому навстречу мигрантам, пытаясь расселить их в Европе, потому что речь, так сказать, есть о комплексе вины, некой, некой толерантности самой европейской белой цивилизации, тому, да? да? потому что нужны рабочие люди. Да. И как они договорились с турками, вот это очень интересно, Меркель сейчас, да. они таким образом договорились, что они дают только 6 миллиардов долларов США. И турки, у которых 3 миллиона, 3 миллиона беженцев сегодня, проверяют этих беженцев и только с Турции не будут принимать в Европу. То есть квалифицированных, есть определенные протоколы и так далее. Вопрос семьи – это вопрос не денег, без сомнения. Это вопрос неких традиций. У нас на Волыне есть э, целые районы, где многодетные семьи по 10-15 детей. И сегодня а это, как правило, представители нетрадиционных церквей. То есть здесь очень много значит этика э, жизни, этика отношений между людьми. Э, запреты на аборты и многое другое. Семья возникла же ведь э, потому, что развивалась экономика и появилась собственность. Ее нужно было юридически оформить, и поэтому многие известные фамилии, они вообще браки были внутри. Брат женился на сестре, чтобы сохранить эту собственность. Следовательно, когда мы говорим о семье в целом, то мы должны понимать, что семья это а, такой весьма сложный, как ни странно, и объемный э, системный. Организм, который требует многосторонней оценки. Мало сказать, что нужны деньги, мало сказать, что нужно быть любовь, нужно быть отношения. В, в, в Японии средний брачный возраст, если не ошибаюсь, 32 или 33 года сегодня оставляет. То есть, чем выше экономическое развитие, чем больше доступ до ваших айфонов, смартфонов, до хороших автомобилей, до хороших телевизоров, до удобного э, жилища, до хорошей еды, тем меньше стремления. Заводить большие семьи. Тем, чем больше человек сегодня живет, чем больше продолжает свою молодость, чем больше работают процедуры IT-эйджинга, противостарения, тем меньше люди пытаются завести большую семью и продолжить себе свою жизнь. Мы слышали, мы хотим пожить. Как ни странно, звонили в основном одни женщины. Это означает, что семья еще остается патриархальных оценках, что не отвечает в основном женщины? Мужчина уходит, бросает, женщина остается с ребенком. Да. В связи с этим, мне кажется, политики семьи в Украине нет. Россия в чем Солен... она должна быть? Россия пыталась эту политику провести, изменить демографию. Да. Но ничего не удалось. Помните, при Медведеве они принимали целые программы. И какой-то период времени не удалось поднять рождаемость, но не на долгий период времени. В чем, в чем вот эта стратегия должна быть? Как, на чем она должна стоять? мне кажется, возможно, мне многие не поймут, и вы не будете соглашаться со мной. Это стратегия как бы всего народа, стратегия нации, да, то есть это вот мы украинцы. Мне кажется, это первый пункт, который мы должны понять. Второй пункт, это, конечно, нужно изменить модель экономики, которая позволила бы людям Инвестировать самостоятельно в жизнь, давать возможности развиваться. То есть должна быть либеральная модель экономики. Посмотрите, фермеры в Дакоте где-нибудь, да, или там в Италии у них больше детей, чем в городе. Почему? Потому что они вынуждены инвестировать в свою семью не только свои ресурсы, но им нужны помощники и поддержка в развитии. И третий момент, мне кажется, семья это все же таки максимально содействие семье. То есть семья должна быть на первом месте. Семье надо помогать не просто материально, но помогать в всех отношениях. Семья должна стать, в самом деле, ячейкой общества. На это направлены все усилия идеологические, политические. Все идеологии, которые ведутся в обществе, должны быть связаны с семьей. И мне кажется, что здесь очень важно поддержать мать. Это главным, главное, что мы должны сделать, поддержать мать при бракоразводных процессах, при разделе имущества и так дальше. Должны быть все юридические механизмы находиться на стороне матери, которая остается воспитывать детей. Это очень важный момент. А вы знаете, можно, можно я даже не буду с вами дискутировать по этому поводу? Мне кажется, что то, что вы сказали, надо распечатать, и, и чтобы висело на каком-то хорошем сайте, не знаю, посвященном то ли государственной, ну, политике государственного строительства, то ли где, потому что это вполне цельное, цельное видение семейного мира, если можно так Посмотрите сказать. Посмотрите на одну маленькую деталь нашей страны. У нас есть по права человека. Мы ни разу не видели крупного большого процесса в защиту семьи украинской, которая потерпает от государственного, в том числе и насилия. Я считаю, что есть очень много проблем, связанных с разными процессами, которые требуют отдельных обсуждений. Эти процессы, например, там, пропажи детей, там, торговли органами, трансплантациями, это вопрос образования. А какое должно быть образование? Например, сегодня ведется дискуссия, нужно ли ставить оценки в школе, не нужно. Кто должен решать эти вопросы? Как мы должны строить это образование и как мы должны готовить людей мира? Потому что сегодняшний украинец это не просто человек, который будет работать плотником там или работать на заводе. Это человек мира. Он должен владеть языками, современными математическими знаниями и читать, понимаете, современных астрофизиков в оригинальном тексте. Как я уже сказал, я не буду комментировать то, что вы сказали. Это тот, наверное, редкий случай, когда мне вам нечего возразить. Дай бог, чтобы это когда-то осуществилось. Результаты голосования. Что у тебя, Василий? 23, 23 на 77. 23 считают, что дети забирают силы, их не должно быть много. У меня 14. Люди больше, конечно, прожили жизнь. Нет денег, 77. Здесь 86. Это правда, но э, мне кажется, что то, что сказал Степан, это очень важно. То есть. Семи... Понимаете, вот мы. Ну, такое, помните, советское выражение: там семья это ячейка общества. Так если. Мне кажется, это не устарело. Это ну просто слово ячейка, что -то такое, соты какие-то, э, пчелы. Скажем, основа. Основа общества. Да, это основа общества. Если в семье хорошо, то и в государстве хорошо. Э, может быть, когда-то, когда. -то, когда... Вот мы сейчас следующий сюжет у нас будет опять и опять вот это вот. Вот когда это как-то как определиться, да. Вот, вот, Степан, только скажу, я просто стал сейчас понимать, вот, вот будет следующий сюжет. Вот обратите внимание, то есть я мог бы это, этой фразы не говорить. Но вот просто, Василий, обрати внимание. Вот я сейчас буду рассказывать... Э, ну, это, правда, будет не этот сюжет, а сейчас будет про Савченко, а следующий, да? Вот я буду рассказывать, вроде, там, Яценюк, он сказал это, этот сказал то, а за всем этим стоит нерв. Нервы, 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 понимаете, Степан? Нервы. То есть... Ну да, ну все в стрессе. Ну все в стрессе, причем такой государственный. И вот сейчас про Савченко буду рассказывать. Вроде Савченко, ну что нам это Савченко? Ну, ну ясно уже, что ее осудят и так далее. Ну ясно, потом поменяют или не поменяют. Вроде бы, ну... Ну, понятно, но это жизнь. Ну, какое... Вот Василий сидит. Ну, чего ему это Савченко? Нет, вот Савченко, она там сидит, над ней суд. Вот это, понимаете? Я вот думаю, вот когда... Общество в стрессе. Я понимаю, когда человек в стрессе, Степан, а тут все общество в стрессе. И на этом фоне дети, ну давай еще там двоих родим. Ну это, конечно, какая-то сумасшедшая ситуация. Все-таки ну, в стране должно быть спокойно. Ну, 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 ну должно быть какое-то спокойствие. Или хотя вы... бы стабильно. Стабильно плохо это не надо. Да, плохо стабильно. нет. имеется в виду, что мы не должны жить в таких потрясениях и таких, знаете, катаклизм подскоков. То вверх, да. то вниз. И каждый день мы не знаем, как себя от этого защитить. Банки лопают наши вклады, горят там. А зарплата сегодня нестабильная и маленькая. Минимальная заработная плата, которую правительство собирается повысить на 6%. То есть Сегодня минимальная заработная плата, если не ошибаюсь, 1338 гривен. Ну. На 6% это 75 гривен, по-моему, дополнительно. На 75 гривен что сегодня можно купить? Э, нет, вот тут, э, э, Степан, нельзя так. И поднимают же, не опускают, правильно? Мне кажется, что тут это отдельный нет, вопрос. Нет, но профессионально поднимают в условиях инфляции и девальвации, которого много раз выше. Понимаю, но, но с то этим есть тоже... это PR. Вот. Подождите, другая тема. Вот я начинаю беситься, когда вот другая тема... Э, Василий, правда, он уже мне не выносит мозг в этом смысле. Он стал идеальный, культурный. Я его полюбил сразу. Форму твоей бороды и ленинский взгляд. Ну вот... Э, я принял, я понял. Понимаете, я если понял. не менять тему, сказали главное. Когда все скачет... Нет денег. Я об этом хочу сказать. Ну? Эти деньги не помогают создавать семью. Вот что я хотел сказать. Вы с этого начали, что это комплексный вопрос. Да. И что даже если у тебя много денег, у тебя там появляются планы, может быть, полететь в Австралию и отдохнуть, а не заводить ребенка. Государство должно как бы втягивать граждан, предлагать им условия, роди ребенка для страны. Мы для тебя сделаем все. И это не обязательно деньги, это то, о чем вы говорили. В общем, ребята, сложный момент.